Привет, друзья! Жар Горыныч делает жаровню. Не просто жаровню, а это камин. Вот эта печка может работать у вас дома как отопительная печка зимой. Если вы взяли вот так вот заслоночку, раз, вон туда задвинули, то она будет работать у вас зимой как отопительная. Пойдет воздух, он у нас зайдет, вот там такие специальные отверстия внизу. Вот там будет лучше видно. Вот с боков, вот здесь они внизу, эти отверстия. Воздух пойдет, разогреется внутри корпуса, он попадет внутрь туда за кирпичи. Причем кирпичи эти можно как насухо вставлять. Ну, лучше, конечно, в расшивочку, так оно будет более так симпатично выглядеть. И воздух пойдет, а выйдет вот там сверху у вас. И будет эта печка работать зимой, ну, на даче, к примеру, у вас, как отопительная. А если вы вот эту заслоночку туда закроете, все, у вас она не работает как отопительная. А наоборот, печка будет как термос, чтобы летом вы дома себе пространство не перегрели. А еще у нас есть заслоночка вот тут такая. Она для управления, знаете чем? Жаровней. Вот в этой печке, вот за этими двойными обдуваемыми стеклами, вот здесь, для чего двойные обдуваемые стекла? Чтобы, как в нашей традиции, как мы обычно делаем, для состоятельных людей, для которых знают цену своему времени и своему комфорту. Вот вы сидите здесь, допустим, у вас в руке бокал, в бокале вино, и чтобы вино не закипело от инфракрасной волны, вот нужны эти двойные стекла. Они инфракрасную волну задерживают, и они обдуваемые, видите, поэтому именно двойные. И как в нашей традиции мы делаем, вот здесь у нас воздуховоды огромные, не дырочки какие-то, не щелочки, а огромные воздуховоды. Вот сверху, с боков. Это для того, чтобы воздух проходил сюда для горения, для хорошего, и одновременно обдувал стекла. Итак, вот на вот этих вот штукенциях, я даже не знаю, как их назвать, можно подвешивать, к примеру, казан. Подвешали тут казан, раз его туда вот отодвинули, он у вас тут вот казанчик готовит плов, ну, либо утятницу, утку там, да, и либо чайник. Все знают, что чай на костре, это вкуснее, чем обычный чай. Ну, те, кто не знает, тем, значит, в жизни не повезло еще, они еще не пробовали. Так вот, это убирается, допустим, хоть сюда, хоть сюда. Допустим, у вас плов приготовился, вы взяли вот сюда, допустим, крюком, кочергой, раз, и вытащили. Сняли, покушали, все замечательно. Да, кстати, вот там внизу, это дровница, вот тут лежат дрова. Очень удобно, взяли, закинули. И вы сидите за столом, смотрите, как прогорают дрова для того, чтобы вам приготовить вкуснятину. Если вы готовите мясо, любите готовить мясо, у нас здесь специальная полочка есть. Вот вы вот эти вот такие штучки отодвинули, а это полочка из нержавейки. Раз сюда поставили, и вот вы тут мясо порезали, либо что-то приготовили. Это нержавеечка, легко моется. Хоп, убрали. А здесь у нас, смотрите, что есть. Вот эта вот решетка, это для того, чтобы можно было, допустим, положить сюда барбекю решетку, либо шашлык-машлык делать. Сняли ее, если вам это не надо, убрали. И что у нас там есть? А у нас вот этот вот поддончик, он специально сделан тоже съемным, чтобы можно было здесь манипулировать. Вот вы поставили, а у вас здесь решетка. Причем вот это шамот. Сейчас модно дешевые, в подлинном смысле этого слова, разные мангальные комплексы, которые одноразовые, там, ну, в смысле, на 1 год хватает. А тут мы вам гарантию дадим, ну, лет 10 я дам гарантию, что с этой печкой у вас ничего не сделается, ничего паршивого не произойдет. Почему? Потому что здесь шамотом все защищено. Вот так. Итак, берете, готовите себе. Можно так поставить, так будет повыше. Пожалуйста, можно перевернуть, будет пониже. Вот, потом здесь еще вот есть управляющие заслонки, для того, чтобы вам тепло можно было регулировать. Еще по-разному подавать, чтобы у вас летом вам не было жарко, а зимой было наоборот тепло. Так что не обязательно же барбекюшницу ставить на улице, можно и дома поставить. У вас это будет и камин, и варочная печка. Ну, варочная тут, конечно, я шучу, тут нет такого специального устройства. Ну, готовить можно. Вот. И вот этими заслонками можно управлять как нижним горением, так вот этой вот заслоночкой, которая у нас наверху. Можно управлять горением, как вы можете вдруг, вам захочется слегка курочку подкоптить. Ну, все знают, кто готовил на огне, что если совсем закрыть
и сделать коптильню, там будет запах такой, ну, не очень приятный, и это никогда не убрать. А если чуть-чуть так подкоптить, это пожалуйста. Вы тут приглушили, снизу взяли, приглушили, и у вас тогда горение будет тихое, медленное. Или, допустим, вы зимой пользуетесь как отопительной печкой, дров сюда набросали, или брикеты, к примеру, то же самое, брикеты тут хорошо будут работать. И будет она у вас долго, медленно, эта закладка гореть. Но если вдруг у вас, ну, с деньгами не очень, потому что эта печка 150 тысяч рублей. Вот эта печка, вот эта барбекюшница, 150 тысяч рублей. Ну, все-таки двойные стекла Romex это что-то. Да, и в принципе довольно симпатичная, да. Итак, вот вариация по кирпичу любые. Но если кирпич вытащить, она тоже совсем недурственно смотрится. У нас есть для тех, кто хочет сэкономить на улице, вот примерно такой же агрегат. Зачем вот это вот панно? Кто у себя на даче готовил, знает, что, допустим, приготовили, а все оставили, пошли пить вино или там наслаждаться пивом, коньячком, или пошли в баню, а тут налетел ветер, и он за лугом сюда выкинет. Вы приходите, а у вас на веранде, ой, очень грустно. И чтобы вам не было так грустно, вот, пожалуйста, вы взяли вот эту штучку и прям в эти пазы сюда, хоба, и поставили. Но вы можете не просто залу закрывать и всякое там непотребство, которое иногда остается после, ну, мы любим иногда выпить, все бывает. И вот чтобы вот там это непосредственно не было видно, раз закрыли. Угли, остатки золы, вот все раз, и у вас порядок. Но то же самое можно слегка подкапчивать. Вы вот так вот можете регулировать горение. Видите, больше воздуха, еще больше воздуха. Вот. Или совсем его вот нет. Вот так. Ну, вот это вот штукенция 20 тысяч рублей. Вот эта вот штукенция, она съемная. Это для того, чтобы можно было, раз вытащили, чистить. И здесь решеточка чугунная, тоже съемная. Для того, чтобы поддувало, можно было чистить, регулировать. И вот съемная такая штукенция для того, чтобы можно было здесь решеточку, либо шампуры укладывать. Вот так. Вот эта штучка съемная, там болтики, она просто прикручена сейчас. Это для того, чтобы вы могли открутить и легко, когда-то забьется все равно от углей, решетка снять, легко почистить. Ну вот, то же самое здесь. Шамотом все отделано, все очень отлично. Все для вас. Мы о вас думаем. Так что вы про нас тоже вспомните, когда захотите себе на дачу барбекюшницу. И будет вам очень все вкусно.